Приветствую всех, кто смотрит. Хотел бы рассказать про печь Пламен Тена, как за сколько нагревает дом. Дом 7×8 из бруса, из профилированного. Такой большой зал. Лестница на второй этаж. Комната. И вот вход в дом. Дом 7×8. Получается 100 с лишним квадратов. На улице осень, Сибирь. На улице +2, в доме +6. Затоплю печь, покажу, за сколько времени отапливает дом, поднимает температуру. В общем, так. Вот прошло 10 минут после того, как затопил. Камин разгорелся на всю катушку, открыты воздухозаборники. Удобно в печи сделано, что пепел сильно не сыпется на пол, а на вот этой ступеньке задерживается. Топлю обычными дровами, остатками стройки. Сосна. Сейчас время 9:30. Семь градусов. По мере нагревания буду снимать, показывать, за сколько времени будет прогреваться дом. В общем, прошел час после того, как затопил камин. В доме стало 15 градусов. С 7 за 8 на 8 градусов прогрелось за час. Вот. В комнате прохладней. Градуса, наверное, на 2-3. По истечению часа покажу, насколько прогреется еще. Сейчас, кстати, покажу, как регулировка подачи воздуха влияет на пламя внутри камина. Вот. Сейчас так вот горит. Сейчас перекроем. Этот. Пламя медленно начинает затухать. Можно перекрыть еще, обдув стекла. Вот так пламя начинает играть совсем по-другому. Спалил 2 охапки дров. Нагрел, получается, вот я показывал вам 15-16 градусов. Так вот затухло пламя. Вот сейчас так будет, если его опять открыть. Сразу начинает разгораться. В общем, топится камин уже
2 часа прошло, пол-12. Прогрелось в доме до 19 градусов. Это за 2 часа при наружной температуре +2. В доме я зашел, было +6, +7 где-то. Вот, делайте для себя выводы. Если понравилось видео, могу более подробно рассказать о доме. Пишите, лайки, все дела там какие. Расскажу, что сколько обходилось, во сколько дом, потолки, лестница, крыша, полы и так далее. Все, всем пока.